Есть бризы, слабые прибрежные ветра, которые меняются дважды в сутки. Есть муссоны, которые могут дуть в одном направлении полгода подряд. И есть ураганы с порывами более 300 км в час, способные сметать все на своем пути. Иногда кажется, что человек покорил все. Мы летаем выше облаков, строим города, сверкающие в ночи, но стоит ветру проснуться, и все меняется.